І наразі маємо зв'язок безпосередньо з адвокатом Ілліє Новіковим, адвокатом Надії Савченко. Ілля, добрий день. Добрий день. Тож, скажіть, будь ласка, що ж далі робитимете, якщо вам відмовлено у перенесенні суді? чи можливо ще раз робити якісь подання, аби все таки суд відбувся у Москві? Ну, це можливо, але ми не будемо цього робити. Сама Надія Савченко просила, щоб ми не подавали жалобу на це рішення. Ми прекрасно розуміємо, что... що В Москве добиться реального результата в Ростове мы не сможем, потому что жалоба пошла бы тоже в Ростов. В тот же самый Ростовский областной суд. Поэтому она просто просит, чтобы мы не тратили на это времени. У нас уже готовы все наши материалы, мы готовы приступать к суду. Главный итог вот этого месяца, который прошел с момента, когда должно было ставиться первое предварительное слушание, это то, что мы отыграли этот месяц и успели подготовиться. По материалам, потому что мы будем предъявлять. Так что уже на следующей неделе возможно какое-то продолжение ситуации. Я думаю, что не позднее, чем во вторую неделю сентября мы уже будем видеть суд в полном, в полном разгаре. Угу. Чудесно обмеживаете участь в процессе иноземных спостерегачев. Мы имеем твердое обещание и гарантии со стороны. Министерство иностранных дел Украины, которое получило извещение от Министерства иностранных дел европейских стран относительно того, что наблюдатели будут присутствовать, несмотря на то, что это сопряжено с трудностями, но они будут направлены в заседание, дипломаты разного ранга, разных государств, и поддержка будет чувствоваться на всех этапах судебного разбирательства. Спасибо вам за информацию, желаем успеха и, наконец, чтобы эти доказательства, которые вы имеете, все-таки приняли до уваги в суде.